с вами встретиться сегодня вы пришли к нам просто мальчишками и девчонками а через несколько минут вы станете учениками первоклассниками седьмой школы желаю вам легко с интересом учиться со школой чудесной скорее подружиться отметки хорошие лишь получать побед и успехов во всем достигать я верю, что все у вас получится Удачи, первоклассники 2013 года В добрый путь вам 90 дней И признаюсь вам по секрету Я соскучился по ней Захотелось вынуть книжки Взять тетрадку, взять пенал Потому что я, ребята, отдыхать уже устал Если ты скучал по школе То представь себе С каким нетерпением ждали этого момента Наши первоклассники Дорогие первоклассники, вы сегодня такие нарядные, такие парадные, такие ненаглядные, такие аккуратные. Все бывшие проказники, сегодня первоклассники. Передать приятно нам слово нашим малышам. часто школа, ребят, первый класс, но сегодня день особый. Мы пришли, встречайте нас. Месяц-два тому назад мы ходили в детский сад, много пили, много ели. Очень вырасти хотели. Я, спро... Я вчера спросил у мамы. Мама, правда вырос я, Чтоб носить портфель до школы. Ем растишку я, друзья. Дружно палочки писали И в тетрадках рисовали. В школу мы пока дошли, Мы немножко подросли. Я зарядку Делать вовсе не ленюсь, то полежу, то покатаюсь, за конфеткой наклонюсь. Я сегодня рано встал, поскорей портфель собрал. Должен с нынешнего дня быть порядок у меня. Мы сегодня гордо шли по, по осенним улицам, лишь посмотрим, кто нас любит. Ланцы мы гуляли в Лансы мы гуляли в школу, но уже кончилась игра. Нам завидует сегодня до скольнята со двора. Не дома не сидится, ведь это день настал. Извини, звонок, мы тебя заждались, ведь на первый наш урок год мы собирались. Большое спасибо. И мы вас очень ждали. Проходите к своим ребяткам. Но чтобы ваша учеба была еще лучше, настроение было еще лучше, сегодня отец Михаил Свято-Покровский храм Спасибо. посвятит вас, ребята, на хорошую учебу. Нет, не упал, my am she... Удачи и счастья всех в будущем ждет В сентябре в нашей школе опять, как и прежде Начинается новый учебный год Последняя школьная осень Как грустно это осознавать И поэтому нам особенно хочется Вам всем успехов пожелать Собирается вместе каждый глаз Повзрослели друзья, изменились мы сами Все, что летом случилось с тобой у нас Пересказывать будем часами День придет, мы простимся со школой. Выпускной наш закончится год. И отсюда, тропой незнакомой, навсегда наше детство уйдет. Первый звонок и последний звонок. Точки отчета в судьбе. Кончилось теплое лето. Осень уже на дворе. Не повторить, не подсмотреть украдкой, как я была когда-то лет семи. И в ранец, тонкие собрав тетрадки, стояла замерев перед школьными дверьми. Вам только семь, а нам уже семнадцать, и детства никогда нам не вернуть. Поэтому хотим и вам признаться, что малышам завидуем чуть-чуть. Дорогие первоклассники, сегодня школа в первый раз Вас поведет дорогой знаний. Примите поздравления от нас и много добрых пожеланий. Здесь вас научат множеству премудростей, решать задачи, правильно писать, Научат не бояться трудностей и книги умные читать. И каждый за собой следить научится, портфель собрать, косички заплести. Мы верим, все у вас получится. Так в добрый час, счастливого пути. Дорогие первоклассники, вот настал желанный час, вы приняты а, и вы зачислены в первый класс. Примите поздравления от нас и памятный подарочек для вас. Questo grande amore. Lo so che finirà. Il tuo sorriso e questo mi farà impazzire. Sempre il tuo passato nel futuro. Che non potrò capire. Se a te quel vecchio amore non ti fa per male. A me mi fa soffrire. Il mio male finirà. Dovrà finire. È finita, si e che io ti amo tanto d'amore. Io lo so, lo Снова праздник, день знаний у нас. Звени же звонок в добрый путь, в добрый час. Школа родная, встречай каждый свой класс. В мир загадок и открытий неизведанных дорог, замечательных событий школьный нас зовет звонок. 11 класса президенту школьной страны Ольховскому Олегу и ученице первого А класса Балушка Татьяне. все громче, все слышней. Какая трель над миром разливается? Ты думаешь, распелся соловей? А вот и нет, уроки начинаются. Ах, как звенит во всех концах земли, Пускай скорее спящий просыпается. Ты думаешь, что в гости к нам пришли? А вот и нет, уроки начинаются. Звенит звонок и весел, и горласт, и радостью душа переполняется. И каждый раз для каждого из нас чудесные уроки начинаются. Ну уж, позвал звонок, и нам открыты знания, волшебный мир познания, где у руля учителя, учителя, и выше нет на свете звания. Дорогие учащиеся, дарите принесенные вами цветы учителям в знак уважения и благодарности. Go jail anybody, no way! Yaddy yaddy yaddy. Okay, they can see what I can see. Hell, what you can be. Улыбку школьник, не забудь, на школу страну знаний приглашает а год учебный счет свой начинает. Право проводить первоклассников в школу предоставляется нашему выпускному 11 классу. Дорогие старшеклассники, смелее протяните руки малышам и пригласите их в нашу просторную и уютную школу номер 7.